Выстава, просвещенная годзю, с с початку первой сусветной войны, открылась в Брестском отделении Российского центра культуры и науки. Подея 1914 года разом с гостями узгадывали наши корреспонденты. Первая сусветная война – первый военный конфликт глобального масштабу, который закранул 38 держав. Бои протягивались 1568 дней. Простогодие, на жаль, многие факты тех часов забылись, подробности потемнели. Экспозиция «Першая сусветная война» 1914-1918 годов, дякуючи фотосдымкам, дает нам махшимость убажить некоторые моменты того часу. Впервые в этой войне были использованы танки, линкоры, тяжелая артиллерия, огнеметы и пулеметы и газовые атаки в конце концов. Это, то есть все те изобретения человечества и цивилизации были превращены в конвейер по уничтожению людей. Экспазіцыя складаецца з некалькіх стэндаў. Тут прастаўлены копіі рускіх агітацыйных плакатаў 1914-16х гадоў, якія служылі адным з найбольш распаўсюджаных элементаў прапаганды патрыятызму. Асобны стэнд прысвечаны маршаламм Савецкага союза, які свой ваенны шлях пачыналі на фронтах першай сусветны. Не засталіся забытымі і жанчыны царскай сям’і, якія працавалі сёстрамі міласерднасці падчас крывавых баёў. Эти люди защищали свою родину от захватчиков. Эти люди гибли, выполняли свой солдатский долг. И интересно отметить, что именно в годы Первой мировой войны появился Георгиевский крест, отличительный знаком которого была Георгиевская ленточка. Сегодня Георгиевская ленточка, родившаяся в годы Первой мировой войны как символ героизма, мужества, преданности солдатскому долгу, является символом героизма и мужества, для всех тех, кто прошел Великую Отечественную войну. Стенд фото-выставы «Славутые удельники Первой Сусветной войны» показывает поэтов, письменников, журналистов, удельников битв. Позднее именно и люди у своих творах рассказали нам про войну и послевоенном периоде. Если в книгах мы видим художественные зарисовки, как все это происходило, сколько было жертв, сколько было беды, горя вот в нашем Бресте, то на репродукциях, фотографиях, которые представлены на этой выставке, мы видим непосредственно все вот это наглядно. Кристина Масюк, Александр Севицкий, областные новины Брест.